Договор о дружбе и сотрудничестве между Республикой Абхазия и Сирийской Арабской Республикой, а также правительственное соглашение о торгово-экономическом сотрудничестве двух стран были подписаны в сентябре в Дамаске в рамках официального визита президента Абхазии Рауля Хаджимба в Сирию. Чтобы документы вступили в силу, необходимо пройти ряд государственных процедур, последняя из которых – ратификация в высшем законодательном органе страны – парламенте Абхазии. Ранее, 15 октября, договор был ратифицирован Сирийской Арабской Республикой. Договором установлено, что Республика Абхазия и Сирийская Арабская Республика строят свои взаимоотношения в качестве дружественных государств и руководствуются принципами международного права, уважения государственного суверенитета и территориальной целостности и невмешательства во внутренние дела. Также договором предусмотрено, что как Республика Абхазия, так и Сирийская Арабская Республика не будут принимать участие в каких-либо политических, либо военно-политических блоках и союзах, которые направлены против друг друга, а также будут воздерживаться от каких-либо действий, которые прямо или косвенно могут нанести ущерб одной из сторон данного договора. В соответствии с подписанным соглашением Абхазия и Сирия будут прилагать усилия для развития взаимоотношений в области науки и техники, здравоохранения, социальной сферы, экономики, торговли и других взаимоотношений, которые представляют для двух стран взаимный интерес. Договор и соглашение о двустороннем сотрудничестве были ратифицированы единогласно. Спикер парламента Валерий Кварче подчеркнул важность факта взаимного признания суверенитетов и давние исторические культурные связи Абхазии и Сирии. Народные избранники поздравили друг друга и весь народ Абхазии с таким важным событием. Если по первым двум вопросам повестки дня у депутатов не было разногласий, то третий, а именно проект закона о республиканском бюджете на 2019 год, вызвал активное обсуждение. Законопроект представил вице-премьер, министр финансов Дженсух Нанба. Общий объем доходов республиканского бюджета на 2019 год составил 7 миллиардов 575 миллионов 239 тысяч рублей, в том числе финансовая помощь России в целях социально-экономического развития Абхазии в сумме 2 миллиарда 789 миллионов рублей. Общий объем расходов составил 7 миллиардов 696 миллионов 436 тысяч рублей. Размер дефицита составляет 121 миллион 196 тысяч. На погашение внешнего долга Абхазии будет направлено 86 миллионов. В структуре доходов республиканского бюджета на 2019 год прогнозируется поступление собственных доходов в сумме 3 миллиарда 166 миллионов рублей, в том числе налоговых доходов в сумме 2 миллиарда 19 миллионов рублей, неналоговых доходов 1 миллиард 147 миллионов рублей. Безвозмездные поступления прогнозируются на уровне 4 миллиардов 409 миллионов рублей, в том числе финансовая помощь Российской Федерации в целях социально-экономического развития 2 миллиарда 789 миллионов рублей, финансовая помощь Российской Федерации в целях бюджетных инвестиций 1 миллиард 621 миллион рублей. По сравнению с 2018 годом увеличение доходов финансовой помощи составит 117 миллионов рублей. Рост собственных доходов республиканского бюджета прогнозируется в объеме 25 миллионов рублей по сравнению с 2018 годом. Председатель профильного комитета Наталья Смыр рекомендовала депутатам принять законопроект в первом чтении. Мы уже начали обсуждение, в принципе, бюджета на 2019 год, и обсуждение проходит достаточно бурно. Но сегодня комитет будет рекомендовать, уважаемые коллеги, проект бюджета на 2019 год принять в первом чтении. И по всем небюджетным фондам принять в первом чтении, чтобы приступить к возможности начать работу в целом над какими-то изменениями, дополнениями. Несмотря на то, что проект закона республиканского бюджета на 2019 год только поступил на рассмотрение парламента, у депутатов возникло немало вопросов к главному финансовому документу страны. По поводу наших фондов. Когда мы говорим, что нет денег, фонды наши, аппарат фондов, 6 наших фондов, 50 миллионов рублей только на заработную плату. Вот оптимизация.
Это если все цифры сложить, то у нас получится очень приличная сумма, и бюджет наш будет не те цифры, которые нам предлагают, а достаточно больше. Ко мне обращаются избиратели, которые выращивают мандарины. Сегодня они сталкиваются с такой проблемой. Перевозка 1 килограмма им обходится в 11 рублей. При этом ни одна копейка в бюджет государственный не поступает. Мы ежегодно выращиваем примерно 30 тысяч тонн. Если 30 тысяч тонн умножить на 11 рублей, мы получим 330 миллионов рублей. Ровно столько, сколько собирают 5 районов. Мы считаем, многие в комитете, что совершенно неадекватное ассигнование по району. 120 миллионов как бы Гудаута-Очамчира, как говорится, и 135, я извиняюсь, как говорится, Гальский район. Не говоря уже о Гуль-Рипше и так далее, других тоже. Кто это будет исправлять? Ну, если, предположим, там другие районы, в частности, там Гудаутский еще 80 получает от заповедника и так далее, то эти вообще ничего больше не получают. Как это будет делаться? Вы будете представлять, менять, или как это будем делать? В рамках действующего законодательства представленный президентом проект в парламент принимается в первоначальном виде на первом чтении, а в дальнейшем, если возникают какие-либо предложения по корректировке, по инициативе самих депутатов, уже голосование принимается решение. В итоге большинством голосов проект закона о республиканском бюджете на 2019 год был принят в первом чтении. А ко второму чтению законопроект будет вынесен уже с дополнениями и изменениями депутатов. Кроме того, депутаты парламента приняли в первом чтении проекты законов о бюджетах 6 фондов: пенсионного, обязательного медицинского и социального страхования, дорожного фонда, фонда репатриации и внебюджетного фонда инвалидов Отечественной войны народа Абхазии. Ирина Аршба, Роберт Ломи, Томас Чекувани, Абхазское телевидение.